Всем привет! И это влог на 3-4 дня, где-то так. Вот, мне сняли гипс, моя рука пока вот так вот находится, в таком состоянии только может быть. Вот, ну, в принципе, почти одинаковые. Короче, ладно. Мы сегодня вечером с папой едем на речку. Нас пригласили, кто, я вообще не знаю, с ночевкой. В воскресенье мы уже оттуда уезжаем, так что 3-4 дня так и получается. Вот. Мы там будем плавать, выживать. Так что лето у меня вообще, в принципе, прикольное. С учетом того, что я еще недавно приехала с байдарок, тоже очень круто. И то, что мне скоро дарят, тоже очень круто. И то, что эти выходные, это должно быть, по идее, где-то 13-14 число, и уже меньше, чем через 10 дней будет 20 число. Мне тогда будут заказывать подарок на ДР. Вот так. Я очень рада. Вот. Ну что ж. Я скоро соберусь, точнее, я уже собрана. Я соберусь и пойду к себе домой собирать вещи. Еще, конечно же, с персичком. Ну, не с персичком, мы поедем, я увижу с персичком. Я давно его очень не видела. Посмотрим на его реакцию. Что ж, приступим. До встречи. Все, еще раз привет. В общем-то, вот мы с вами и встретились. Я от бабушки. Вот в такую прекраснейшую погодку. Я пытаюсь говорить погромче, просто на улице неудобно. Извините уж, да? Вот в такую прекрасную погоду я иду, собственно говоря, к себе домой. Вот. Вот такой вот шикарный домик. Такая вот природка тут красивенькая. Чтобы пойти ко мне домой, надо пройти через красивенькую посадочку. Она мне очень нравится лично. Я не такая хвостиночка, извините уж. Вот. Солнышко светит. Все очень мне нравится пока. Пока что. Надеюсь, что не пока что. Надеюсь, у меня весь день. И завтра, и послезавтра все будет окей. Вот. Сегодня предстоит очень долгий путь, но я справлюсь. Что ж, без кепки я выгляжу поадекватнее, чуть-чуть прям. Еще с этой футболочкой, ну просто. Я просто привыкла ходить в оверсайзе. А мне тут купили эту футболку. Это... Посмотрите, вот как я буду кормить персиком. Да, персик. Сейчас будем тебя кормить. Отойди, пожалуйста, от камеры. Ну, не так близко, пожалуйста, к камере. И к месту, где у вас самая шикарная еда на планете. Вот такая еда. Персик. Персик, блин, дебил, я тебе еду накладываю. Ну и посмотрите, как он реагирует на паштет. Это паштет, да? Паштет? Паштет. И, конечно же, персик, иди, кушай паштет. Он это кушает. Перс, ну я так по тебе тоже скучала. Ты покушал чуть-чуть. И все? Рамзес. В общем, я покормила котов. Рамзюлетка теперь опрокинул мой тапок. Посмотрите на этого шикарного кота. Вот такой вот шикарный кот. Вот так вот мы с ним знакомимся, когда долго не видимся. Рамзес. Такая милота. Да. Ой. Так. Заходим в мою комнату, в которой, конечно же, беспорядок. И приветствую моих крысок. Итак, у меня есть 150 рублей. Какой шикарный кадр. И мы идем закупаться в поездочку. Там всяких вкуснях прикупить и так далее. Вот. Так, что? Рамзик, выходи, пожалуйста, из моей комнатки. Спасибо, Рамзик. Я сейчас одеваюсь. Точнее, я уже одета. Ну, короче, выходим за покупочками.
встретимся уже, когда я, скорее всего, буду на улице или в магазине, потому что я вообще не знаю, какой магазин выбрать. Скорее всего, 5 выберу, там, наверное, по разнообразнее будет выбор, не знаю. В общем, я уже подхожу к магазину, короче, я все-таки решила пойти в Магнит, потому что там все-таки, наверное, ну, я считаю, что там более разнообразный вид всяких вкусняшек и так далее. Я хотела взять, попить вот такую, короче, какую-то вот такую баночку А4, но потом вспомнила, что вся А4 продукция стоит от 70 рублей. Шикарно, просто спасибо. Мне только 150 рублей. Максимум, на что мне хватит, это на 1 или 2 там баночек каких-то. А мне, чтобы надо, ну, много как бы. Я когда еще приеду, может, какой-нибудь даже пикничок устроим с девочкой, которая там тоже будет. Правда, она, скорее всего, помладше меня, потому что она ростом очень сильно ниже, чем я. Но это не точно, потому что я как бы переросточек, чуть-чуть, прям капельку, на несколько сантиметриков там. Вот, ну, не важно. Я вернулась с магазинов. Во-первых, начнем с покупочек. Я купила вот такую красивенькую водичку, байкальчик, вот тут такая штучка, вот тут байкальчик, вот тут так вот, и вот такая. Короче, я оставлю себе эту бутылочку, возможно, я отклею вот эту штуку, и мы проверим, правда ли, что вот это вот, это вот. Хотя оно, ну, там просвечивает чуть-чуть, видите? Так что я думаю, что да. Потому что внутри бы не стали клеить, как бы. Ну, короче, да. Я эту бутылочку обязательно оставлю. Вот, она очень красивенькая. Еще я купила вот такую полосочку. Вот такую полосочку. Или это что? Это лента фруктовая. Вот. И купила 2 пачки ММДМсиков. Ну, эта водичка холодненькая, я хочу ее попробовать, потому что, ну, не зря же она стоила, как бы, ну, сколько она стоила? 70 рублей. Не зря. Она газировая, и это чистейшая вода озера Байкал с глубины 430 метров. О, открыла. Она пахнет... Ну, речкой. Да, речкой пахнет. Ладно, я не знаю, как пахнет Байкал, но она пахнет речкой. Просто горькая вода. Все. Ну, с привкусом горький привкус. Ну, короче, ладно. Зато это вот такая вот эстетичная бутылочка вообще, да. Мне очень нравится. Ладно, мне реально нравится, как она выглядит. Рамзичка, ты впервые захотел поласковаться. Ой, ты мой сладкий. Шок-контент. Рамзес хочет ласковаться. Я не понимаю, что произошло, Рамзес? Что произошло? Персичка ревнует. Персик, не свети своей попой, пожалуйста. Пожалуйста, я у вас впервые в жизни прошу поставить лайк и подписаться. Ну, понимаете, как это важно? Поэтому давайте. Если тут не будет лайков и подписок, я не знаю, что я с вами сделаю. Мне уже вон Поко взрывается у меня уже, понимаете? У меня взрывается Поко. Так что давайте, я жду ваших подписок. В общем, мы уже поехали, вот. Тут пледик такой у меня. Водичка, короче, вкусняшки, кепка и подушка. Вот специально постелила пледик, чтобы тут вот все лежало. Вот. Мы пока что только едем. Мы только отъехали вообще. Чеснок. Так вот. Я всего это вот что-то. Этих котов только какашки брать и покормить. Вот так красиво. Да, сумокорм есть? Нет. Где посудомойка? Вот там вот такие виды у нас. Мы только отъехали вообще. Нам ехать 2 часа. Наверное, не знаю, где-то.
мы каким-то чудесным образом плывем в машине через машину, я не знаю, как это назвать. Короче, вот, плывем на машине. Чего мы плывем, не знаю, не понимаю. Вот, в общем. Там. Ты, может, назад снимала? Я снимала там через заднее окно. Вон там машинки стоят, ждут, когда мы проплывем. Нам плыть долго, видимо, да? Тут такое ощущение, как будто мы стоим. Вот туда. Вот. Ну как бы, вот. Мы переплываем через эту штуку. В общем. Там катер плывет на нас. Да, на нас плывут. Мы уже вот так отплыли. Достаточно далеко от берега. Это видно лучше, если... Ой, из машины выйти. Я тут времени запутала. Там вообще. Вот. Вот такие вот волны, мини-волны. Ну, не знаю, мини-волны. Короче, ну вот волны такие. Вот что это такое. И еще не видно, долго нам там плыть. Папа, я снимаю, блин, зеркало, я не могу снять из-за ваших голов там. А чем наш голову отлично? Вот, да, мам, что хорошо сделал. Вот, короче, мы переплываем. Все, мы уже почти переплыли. Вот. Потому что фонари вот эти мы, значит, переплыли. И я хочу показать, как мы далеко от другого берега просто. А там бедные машинки ждут. Еще пока обратно, это все примерно 2-3 минутки. Вот, издалека это так выглядит. Да нет, сейчас. Вот, все, мы уже отъезжаем. Вот такой вот тут. Даже полоса вот такая есть. На полу, где просто плывут. Надо лучше в середину вставать, а не по краям. Вот, мы приплыли. Да. Все, мы уже почти приехали. Вот, ну вот мы уже в поле там, где, ну там сзади еще была река, а мы уже почти далеко от нее. Вот. Прям через машину чувствуется запах вот этого поля. Вот. Просто тут везде скошенная трава. Чубрик этот просто бесится. Он просто на кочках пытается разбить лобовое стекло. Вот. Ну, в общем, вот так вот он бесится до сих пор. Сзади вот такой вот уже красивенький закат, а мы только приехали. Ну, такой вот у нас долгий путь был. Ворона вот так низко там пролетела. Надеюсь, дождя не будет все-таки. Вот такой еще опять красивенький закатик. Я пытаюсь просто равновесие найти, чтобы нормально это все выглядело. Вот. Ну, в общем, мы почти приехали. Вот он опять бесится, этот челик. Вот тут вот уже вот такие куски типа сена. Вон там трактор. Не знаю, видно или нет, потому что просто все качество улетает вот это в космос. Мы заехали просто в какое-то не пойми какое поле, просто какой-то пипец. Сильно быстро нам не надо? Меня, наверное, не слышно, а если слышно, то просто капец как плохо. Вот такая луна еще тут красивенькая, ну почти красивенькая. Ну, в реальной жизни она... Вот, все. Такая вот. Да. Во, красивая. И мы сдаем назад, потому что я не знаю почему, просто мы сдаем назад. Всё. Там не проехать. Там не проехать, потому что шикарно вообще просто мы не пойми где. Вот, это все новости, которые я могу сказать.
Еще невыносимый шум под колесами, потому что мы едем по какой-то, не пойми, вот какой-то траве вообще. Да, шикарно. Мы наконец-то едем по более нормальной тропинке. Просто. Алло. Как-то так. Короче, Понимала, у меня, короче, мы приехали. Вот так. у тебя, У нас какой-то трэш происходит просто. Почему у тебя такое? Я не знаю, почему у меня такое хорошее качество. Дальше, видимо, путь перекрыт. Я не знаю, что это вообще. В общем, мы приехали. Давайте, удачки. Встретимся завтра. Мы еще не едем, но я уже обустроила себе местечко. Так, сейчас я сяду поудобнее. В общем, я везде постелила пледик, собственно говоря. У меня вчера разлилась вода полностью. То есть сейчас она вроде не течет, но тут есть приоткрытость. Так что ее надо будет поплотнее закрыть. Вот. У меня разлилось, слава богу, все на плед. Ой, телефончик. Я на нем только что постояла. Чуть-чуть. Вот, ММДМС я не съела, поэтому я его тоже сейчас взяла. И кусочек лавашика. Вот. Вот наша машинка. Вот такой у нас лагерь. Вот. Вот такой вам эстетика в конце видео, и я надеюсь, вам понравилось. Всем пока, подписывайтесь и ставьте лайки. Это был мой первый влог, и надеюсь, у меня получилось хорошо. До встречи, пока.